еще в этом городе теперь непонятно сколько народу живет. Вон, блин, новость. Каток в ВДНХ открылся. 15 тысяч человек в очереди стояло. Все живы? Да, да, тихо. Тихо, Соня. Бах, блядь. Это что ж такое-то, а? Евро, чтобы забронировать отель, потому что отели тоже бронируются в евро. Вот это, через этот телефон чаще всего. Блядь. Ой, ёлки-палки. Киеве прибегли к жестким мерам финансово-экономической блокады в Донбассе в ответ на проведение ДНР и ЛНР, которые Киев отказывался признавать. Между тем, выборы глав и советов самопровозглашенных республик были предусмотрены Минскими договоренностями об урегулировании конфликта.
Да иди, ёб твою богу мать, блядь, вот курица не птица, баба не человек, блядь. Что ты орешь? Она растерялась. Растерялась. Ох, ёперный театр!